Під хмарою, і всі пройшли крізь море, і всі хрестилися у майсеях в марі і в морі, і всі споживали ту саму духовку. І вивчити, хрусти Боже, і світоти тих, слава Тобі.

Раз. Отлично. <смех> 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 Все хорошо. Первый раз в прошлом году действительно был, первый раз. В этом году это уже второй раз. Ну, после гораздо лучше, чем в дом. Вода холодная? Нет, теплая. Попробуйте. Нет, только, только сегодня, только в этот день. Вообще, все, после купания <связывания> жарко такое, вот что даже бывает одеваться не хочется. Но ну, переохлаждаться нельзя, зло не стоит. Море позитивных эмоций. На самом деле абсолютно не чувствуешь голода, да, и, ну, это здорово. Это тот день, когда действительно необходимо переосмыслить. Э, наверное, переосмыслить какие-то ценности. И вот это событие, этот праздник, эта вода, святая вода, помогает где-то подвести какую-то черту, провести переосмысление, свое внутреннее переосмысление, смыть те мысли, которые где-то, наверное, мешает жизни, мешает в работе. И ну, это здорово, что есть такой праздник. И сегодня постарались сделать праздник для всех шитомирян. Я думаю, что шитомиряне это оценят. И достаточно много людей сегодня примут участие. Вы будете укубалось из Не купания, там Нет, нет, абсолютно нет. Абсолютно нет. Я абсолютно не подготовленный такой вот. Э один раз в году, вот. но тем не менее и в, прошлый, и в прошлом году ощущения после этого были замечательные. Не заболел ничего, поэтому сегодня действительно святая вода, очень большой праздник, христианский праздник, и эта вода не может нанести урона человеку, поэтому только со светлыми мыслями идем купаться, и это здорово. Мы влаштували ярмарку, У нас раздается горячий чай, каша, безкоштовно, и также вы приехали наши предприятия и шашлык жарят, и торгують, и вырубают сувениры, и медовики приехали. И, конечно, наша культура. Управління культури теж попрацювало над цим питанням. І сьогодні буде концерт до 4 годин вечора. Вони будуть мінятися, щоб не мерзнути, але це буде гарно. Сьогодні свято, ми всі маємо святкувати. Я вже пояснювала. Я дійсно я більш 20 днів прохворіла, пролежала дуже, тому я просто не ризикнула, чесно. Моя жіноча слабкість, мабуть, мене підвела сьогодні, але Я боюсь.